прощения, если я так долго не снимала видео, просто мне как бы было лень. И, короче, знаете, вышла какая-то история, она прям, ну, она достаточно старая, но решила я поиграть в нее только сегодня. Это... Я такую не знаю еще. Сейчас, подождите. Не. Как он называется? Не хлопай дважды. Называется. Где? А как? Чё? Не хлопай дважды где? Этот? Где? Вот этот не хлопай дважды. Давайте читать. Окей. Знаете, просто мне как-то было лень. Просто... Ну, просто. Я просто не хотела снимать видео. Ну, чисто было лень. И все. Какие вопросы ко мне? Ну, в принципе, не так и страшно. Чтоб сказать. Кстати, у меня новый телефон. И я прям очень рада. У меня, по-моему, Honor. Да. И вот. Я рада, конечно. Конечно, я знаю, короче, что это какой-то дешманский телефон. Но он стоил 25 тысяч. И это, короче, подарок на день рождения от моего папы. Кстати, у меня 23 марта было день рождения, поэтому поздравьте меня, пожалуйста. Что делать? Где? Мама. Что это? Это говно? Я думаю, никто не дома. Это цифры, она, вероятно, пошла рассказать Эми о нашей борьбе. Она ругает Эми обо всем. Я бы хотела, чтобы она просто... Ладно. Ой, кто это? Лана Китингер. Отсутствует. Пожалуйста, поделитесь. Фигня какая-то. Ну и жутко, конечно. Ладно. Бедная девочка. Она еще не найдена? Отсутствует, пожалуйста, поделитесь. Лана Китингер. Лану в последний раз видели выходящей из дома на вечернюю прогулку. Специальные функции: был одет в легкую куртку, фиолетовые волосы, головной убор из кошачьих ушек. Пошли в жопу. Давайте закроем дверь все-таки. Что? Эллен? Странно, лампы не должны были так светиться. А это вообще мой дом? Так и не поняла. Прочитайте записку и инструкции. Какие? Такие? Нет. Эту. Почему? Давайте сделаем на русском. Нельзя? Чё? Деньги? Конечно, она сделала это. Очень интересно, ничего не поняла. Похлопайте дважды, чтобы включить или выключить. Вау, это было сложно. Так, PSF. И что-то. Очень интересно. Хорошо. Осмотритесь. Мне надо просто включить свет. Что это было? Ага. Страшно, блин. Мало ли сейчас кто-то нападет на меня. Чё? Я так поняла, это спальня. Какой дешманский телевизор? Что тут есть? Знаете, когда я, короче, играю в какие-то хорроры, то видео у меня всегда как будто долгим получается. Ну, я пытаюсь так-то монтировать так, чтобы, знаете, не так прям долго получилось. Какое дешманское зеркало все-таки. Кто это там купается? Тя-тя. Так. В принципе, все. Check the my blocks. Проверьте что-то там. Почта, по-моему. Ящик какой-то. Что-то типа того. Ладно, оставим открытой чушь.
Да. Что там? Питер, Дреслер. Ладно, пофиг. Water the flowers. Действительно кажется, что у системы есть некоторые сбои. Я боюсь там. Ладно. Check the rooms. Какой rooms? Какой rooms надо проверить? Этот что ли? Вот зараза, блин. Простите. Что? Свет вырубали везде. Борзили. Ладно. Что уж. А чё? Просто комнату надо было проверить. Я думала, я вот эту вот штуку испугалась, блин. Прикиньте, я, короче, сплю, открываю глаза, и тут вот это вот прям на меня смотрит, я бы испугалась очень. What are the flowers? Ай. Я не увидел скример. Повезло так повезло. Короче, не надо полить цветы, я поняла. Так. Набираем воду. Как будто бы кто-то писает. Пись. Пойдемте. А где, кстати, где эти цветы? Тут, что ли? Вон они. Их, надеюсь, надо. Если грядка такая большая, значит, по-моему, хватит только на 2 типа грядки цветов. Но я точно не знаю. То, что какая-то аллейка, как будто бы мелкая была. Ну, хз. Никого же нет в моем доме? Я же вам говорила. Но только я чисто наугад, поэтому, я случайно. Опять пись, конечно. Все. Сейчас последние цветы польем и можем расслабиться. А это вообще, я так и не поняла, мой дом или что это? Это Иланы какой-то. Так и не поняла я. Ой. Чё, я что-то выпила, что ли? Знаете, какой-то глоток был просто в конце прям. Ладно. Что это было? Не знаю. Наверное, лейку все-таки нужно положить на место. Все. Что сделать? А что делать? Я не знаю английский, ребят. Ой. А что? Как? А чё? Я не знаю ничего. А как? А что? Я не знаю английский, ребят. Вы смеетесь? Я не знаю английский. Я не знаю английский. Попробуем как-нибудь перевести. Трэш какой-то. Какой-то трэш. Да уж, трэш. В конце какой-то трэш. Или что-то прочитать? Неинтересно. Пу-пу-пу-пу-пу, заварю-ка кофейку. Пу-пу-пу, заварю-ка кофейку. Что за самогоночки? Интересненько. Еду достать или что?
А, еду, наверное, достать надо было. Ой, я случайно. А, все. Так бы сказали. Сейчас как нажремся. Ой, знаете, так вкусненько все это выглядит. Как какие-то комочки. Я не помню просто, как они называются. Какое-то мясо. Точно не знаю. И макарошки. Это будет, наверное, вкусно. Даже очень. Watch TV and have a dinner. Все. Типа я смотрю... О. Срочные новости. Пропали люди. А, да. Это обязательно. Ой, да, конечно, конечно. Ой, да. Ой, это кто вообще? Я его не знаю. Кто ты, мальчик? Интересно. Ой, даже очень. Выключить свет и... Что сделать? И... ложиться спать. Вроде бы. Сейчас, да. Выключила. Так, и тут. Все. Спокойной ночи. Ой, где? Кто я? Кто я? Где? Кто это был? Я немного испугалась. Можно даже сказать, обкакалась. Кто? 3 часа ночи. Вы что, смеетесь надо мной? О! А чё? Ах вы гаденыши! А чё? Кто типа открыл? Мама! Вообще уже. Это... А чё как? Убирайся отсюда. Что сделать надо? Фигура какая-то. Ничего не понимаю я. Что сделать? Это все твоя вина. Что я опять? А чё? Куда? А чё, куда? Так нечестно? Куда мне идти? Ты чё, смеешься надо мной? Мама. А чё? Мама. Куда идти? Куда идти? Ты мне скажи хотя бы. Тупой. Да что делать надо? Да не открывается дверь. Есть! Ой, фу. Мама, как я испугалась. Надо было сбежать, оказывается. А чё? Куда теперь? А чё теперь? Обратно залезать? Нельзя. А чё? А как? А что? А как?
А что? А как? Что теперь? Ладно. О, там машина есть. Давайте угоним сейчас, короче. Бежим, бежим. Угоняем и уезжаем. Все. Угоняем и уезжаем. Фу, угоняем и уезжаем. Все. Я поехала, ребят. Давайте, всем пока. Вот жопа, конечно, блин. Ладно, мне пофиг. Ну, туда пойдемте. Что уж. Так. Все, пойдемте. Чего? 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 Что это? Вы смогли сбежать. К сожалению, ваша жена была в списке пропавших без вести. После того, как вы рассказали властям, что произошло, вас поместили в психиатрическую больницу. Конец 2. 1. Ой. Блин, а я думала, это хорошая концовка. Вы что, смеетесь надо мной? Я думала, ее, вот это вот, знаете, какую-то женщину арестовали, может. Нет, арестовали почему-то меня. Ну, то есть не арестовали, а в больницу психиатрическую зачем-то поместили. Ну ладно. Ну, в принципе, можем уже на этом прощаться. Всем пока-пока.